Всем доброе утро. Время 5:30. Наконец-то ко мне приехали косить с 4:30. Человек сказал, что приеду рано, но я не думала, что настолько рано. В 4:30 приехал косить. Слышу, коса гудит. Потом пришел в 5. Спросил, есть кто дома? Конечно, есть. Я уже не сплю. И косит. Сад покосил, и двор начал косить. Наконец-то, ура! Собака моя ходит. Лайки, иди сюда. Иди сюда. А я повалялась. Пойду клубнику собирать. Только собрали позавчера ведро. Все равно коса гудит, я не смогу спать. Да и что уже спать. Буду собирать ягоды. Насобирала еще почти пол-ведра. Крупная такая. Заморожу несколько пакетиков. Ой, целый. Для украшения торта. Не знаю, как она будет замороженная. Выглядеть, наверное, не очень-то. Ну, попробую заморозить. Она, конечно, расползается потом. Но посмотрю, что получится. Сделаю все-таки несколько пакетиков. Торт украшать. Все, пойдемте домой. Ой, хоть сад мой покосили. Теперь надо купить отравы урагана и полить, наверное, сад. Иначе через 2 недели тут опять будет стоять бурьян. Поэтому трава эта высохнет, я ее уберу, сошкребу и полью отравой. Картошечка ранняя, но еще не цветет. А травы надо докупить. Ой, надо благолушие одеть, сходить посмотреть, жуки подохли или нет. Тыква. Кабачки цветут. Вот кустик. Вон 2, 3, 4, 5, 6 кустов уже зацветает. Ура! Скоро будем с кабачками. Там вчера полола морковь, укроп, горох и тоже картошка ранняя. Да, хоть и тяжело летом, но все равно летом благодать. Красота. А зимой сугробы по пояс. Выйдешь, людей нету, никого нету. А летом все с утра уже вон движуха. Кума моя проснулась. Открывает, слышу, скрипят. Курятник скрипит, сарай скрипит. Так, надо, наверное, приготовить свекольник на кефире. Никогда не готовила на кефире. Надо приготовить. Уже, кстати, можно борщик сварить из свежей свеклы. Нарвать уже можно. Вот такая хорошенькая, вот кругленькая. Можно уже свеклы нарвать на борщик. Морковка нет, еще рано, а вот свекла можно уже. Через недели 1,5 капуста будет ранняя. Уже можно будет срезать и свеклу. И сварить борщ из свежего, из всего, из овощей свежих. Но я жду кабачков. Хочу кабачков. Блин, так хочется полезть в картошку, но нет. Потом ноги будут черные, не отмою. Я иду, когда иду в огород, одеваю носки и галоши. Ладно, потом.
хожу. Хорошо-то как, хорошо-то как. Детки мои спят. Поеду, наверное, к Вале кофе попью, что ли. Одной скучно, не хочется. Они тоже, наверное, спят. Поеду, Валю разбужу. Ой, мозгов нет. Представляете? Хотела сказать, я не знаю, где мой телефон. Где телефон, куда я его положила? Лайки. Лайки. Иди сюда. Иди. Иди ко мне. Не подходит. А если бы дети стояли, подбежал бы. Иди сюда. Иди ко мне. Иди. Ну, иди ко мне. Лайки, лайки. Иди сюда. Иди. Иди к Наташе. Иди сюда. Иди сюда. Иди ко мне. Иди. Ну, иди поглажу. Ой, какой худой. Ой, как мне его жалко. Ой. Лайки, если бы ты знал, сколько разговоров в Ютубе о тебе. Если бы ты только знал. А ты вот не знаешь. Присоседился к Наташе. И рад, доволен. Пошли, пошли домой. В дом, говорю, домой. Мне огурцы еще осталось. Он там прополоть. И можно по-новому начинать. И лук, кстати, уже вон вижу, трава сидит. Да и эти помидоры с капустой тоже надо начинать по новой полоть. Ладно, ну его. Пойду кофе пить. Или домой, или к Вале поеду. Предлагал ей руку и сердце. Все, когда она видит, что... Поздоровайся. Когда она видит, что я снимаю ее, все, она начинает запинаться. Принцесса отвечала ему за... А как сказочка называется, которую ты читаешь, дочь? Белокурая принцесса. Белокурая принцесса. Иди носик посморкай, дочь, пожалуйста. Иди, тебе будет тогда лучше читать. У тебя носик не дышит. Арина заболела, и Аня у нас подкашливала. Ингаляции делали, и сопливит. Иди носик высморкай, и будем дальше читать. Можно я отдохну? Ты только села читать. Ну как это отдохну? Даша! Да, я чуть-чуть отдохну 5 минут. Когда приедет наша плитка? Стоит это все оборванное. Ой. Страшно глянуть. Страшно глянуть, да. Ремонт сделали, но не доделали. Так, я поеду в город, сейчас куплю отраву. И сразу жуков. Нет, травить я буду вечером, потому что днем не травят. Поеду, не хватило мне. Поеду, куплю вечером в огород. Знаешь, сколько надо купить? Целых 5. Нет, мне 2 штуки хватит. 2 А, контейнера надо купить, клубника же стоит. контейнера? Вообще-то я эти попробую в пакет это целую заморозить. В контейнер. Ну, хотя можно... Там места уже мало. Доча, иди, умойся, пожалуйста, и садимся читать дальше. Я постель детям сняла, меняю. Пойду стирку сейчас заброшу, очистю и одену. Ноги опусти, пожалуйста. Ноги опусти, пожалуйста. И выходи, тут холодно. От кондиционера холодина такая, ужас. Зацвели мои цветочки. Белые, крупные, красивые. Их надо подкормить, наверное, чем-то. Рыбки мои в чистом аквариуме. Одна вообще прячет. Ой, опять забыла. Сейчас я поеду в город, заеду к Вале за крапивой. У нее там крапивы полно. И надо обязательно им бросить. Они обголодали уже всю траву. Надо обязательно крапивы бросить им. Ань, ты прямо меня толкаешь. Сегодня им сварю Вот кусочек вот мяса. Сама, это чуть-чуть маленькая. Курицу сегодня сварю им. Заморожу и потру потом. Они от мяса растут больше. Хотя зачем мне большие?
Там где-то я видела маленькие улитки, 2 штуки было. Они уплыли. А где-то прячутся. Во, огромная улитка там Вон лазит. уже вовнутрь, вон туда загляните, там уже они нагадили. Или что это такое, не пойму. Наверное, нагадили, рыба Нагадили. какая-то. Ну да. Хоть Люба дорого смотреть на аквариум, а то прям ужас. У нас опять на улице жара, очередной день. Больше 30. Наверное, поедем на озеро сегодня, искупнемся. Аня! Прекрати. Хочу на озеро. Сейчас прям. Нет, сейчас мы не поедем, пойдем вечером. Ну, Нет. Не пойду, дую. Певицы. У меня цветок что-то вот этот не растет совсем. Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду, а дую. Певицы мамкины. Даша в наушниках убирается. На такси, ты ни о чем, и даже не краси. Кто нас давно смотрит, помните, как она пылесосила в наушниках? Пылесос не включила, водит пылесосом нерабочим и песни поет. Пластилинка. Мальчик Сама едет себе. на девятке по автостраде до ночных дорог. Окружилась не на том площадке. Все, поехала Татаська в город. Буду ходить, уже обед, я все хожу. Так, дочь, выйди, тут холодно. Выходи быстренько. Аня, выходи, дочь. Иди туда на диванчик ляжь. Медведь этот вечно... Ой, падает. Тут все сбито. Еще надо купить сюда вот накидки. Тут тетя меня моя запозорила. Что-то такие позорные пошила. У меня денег не было. Старый гобелен порезала и положила. Главное, диван чистый. Не, ну сюда надо что-то поискать. Будет время. Сейчас чуть-чуть с огородами разберусь. И поеду, проедусь, посмотрю. Надо какой-то кусок материала купить и пошить накидки. Наверное, под цвет дивана. Под цвет штор. Такое что-то купить и пошить. Если поехать в Клинцы, купить как шторы, ну, можно, в принципе, купить вот такие шторы и пошить сюда накидки. Но это будет не скоро. Мне пока не до этого. Лето, не успеваю ничего делать вообще. Еще надо и паласы купить. Ну, это к осени. Все равно денег пока нет. Все потратили. И пылесос сломался. Надо купить веником. Вон выметаем. Все, поехала. А у нас, кажется, будет дождь. Кстати, остался один птенец. Но перышек не видно. Скорее всего, они улетели. Ой. Даст Бог, пойдет дождик, молния. Хоть бы дождь пошел. Гремит. Ой. Пойду-ка я, наверное, найду клеенку и накрою кресло. Хотя их, наверное, все равно выкидывать, куда они мне не нужны. Но все равно потом мокрые будут стоять.
О, как гремит. Федот, я ж тебя только покормила. Уже за утро 3 раза поел. И все бегает. Пойду попытаюсь найти клеенку. Накрыть игрушки с этим тоже туда положу. Люблю грозу в начале мая. Как маханет из-за сарая. Фух. Представляете, только успела накрыть. Игрушки убрала. Палатку. И только успела накрыть. Пошел дождь. О, какая черная туча там. Давай, давай, дождик, давай. Помочи нам земельку. Все сухое, цветочки пить хотят. И в огороде все, сушь такая. Какой же ты наглый, бессовестный, ужас. О, красота. Красота. У природы нет плохой погоды. Каждая погода — благодать. Ливень льет, Даша хочет идти бегать под дождем. Ну, не успеваю стекла мыть. Ой, сюда так. Ну-ка, открой. Открой дверь. Сюда на. О, льет. О, Хорошая погода. глянь. Можно? О, Аня, не трогай, дай я поснимаю. Аня. Можно? О, льет прям до двери. Ой, а ветер какой сильный. Ой, теплый. наконец-то. Наконец-то мы дождались Было очень жарко, дождика. поэтому. Спасибо тебе, Господи, Боженька, спасибо тебе. Ой! Ой! Вау, можно? Даша, не надо, ты что? 2 минутки. Ой, не надо, там, глянь, как лупит гром и молния. А Ни в куда коем вы игрушки случае дели? нельзя. Я укрыла. А велосипеды? Велосипеды стоят, что им делается, Можно я по-моему. сгоняю? Даша, прекрати. Ой, блин, ну мам, ну как это прикольно. Гром гремит и молния. Что? Хорошая погода, мне нравится. Мгм. Ой! Ой, льет! Ой! Ой, как льет! Ой-ой-ой! Ой, это что-то? С кресла слетело, одно кресло. Ой, все там слетело полностью ветром. Укрыла я кресло, а толку? Ветер сильный. Можно я накрою? Иди. И сразу переодеваться. А толку накрывать, оно уже все мокрое. Не надо, Даша. Сейчас только промокнешь. Не надо, ага, будешь еще скотчем. Не надо. Там быстро. Ничего не надо. Все равно эти кресла выбрасывать. Высохнут. Вот это... Ой-ой-ой. Глянь. А где ластик? Что делается? Откуда я знаю? В будке у своей, наверное, там за шофериной. Мам, а вдруг у нас сейчас это... Как прикольно. А вдруг сейчас это наш дом слетит? Не плети, что Мам, попало. можно я засниму, пожалуйста? Что? Тоже. Ой, у нас град. Покажи, Ань, да. Больно бьет, попадает. Он какой крупный. Знаешь, сколько бьет? Что, градом? Да. Подарила. Ой. Обожаю такую погоду. Нас кидаются! Опасаются! Крупный. Ой, побьет помидоры. Ой, огурцы. Ой. Ой, а крупный какой. Я буду кидать! Ой, какой крупный. Глянь. Реально, вообще такие вот. Какой крупный. Ань, да не визжи ты так.
Пипец, больно. О! Он офигенный, вот такой вот большой. Ой-ой-ой, как я переживаю, а. Вон, смотри. Это из-за жары? Ой, да. Ой-ой-ой. Ого, по ногам как лупит. Ой-ой-ой, а крупный. Это еще маленький. Ой, какой лупит град. Пипец, такой Блин. Такого раньше не было, да? Почему не было? Было. Но я на своей памяти не знаю такого. Не было. Ой, какой крупный. Ой, что делается? Ой! Аня, иди в дом! Оно по ногам бьет очень. Глянь, в дом град летит. Ой, попой! Ой-ой-ой. Мам, вон большой. А ну его, он весь большой. Ой, блин. Да уж. У нас в связи с погодными условиями пропал свет. Нет света, погас. В общем, решила я сделать пирог клубничный. Я, как всегда, когда уже замесила тесто, тогда только вспоминаю, что можно было бы и снять. В общем, этот рецепт я нашла в интернете. И пеку я его первый раз, пробую. Не знаю, что получится. Посмотрим с вами вместе. Здесь у меня 2 яйца, 180 грамм сахара, пакетик ванилина, 200 грамм кефира, разрыхлитель, 120 грамм растительного масла, 300 грамм муки. Все. Вот это вот я перемешиваю. Где-то у меня была формочка силиконовая в виде ягоды. Я ее не могу найти. В общем, пришлось опять воспользоваться мне своей старой и проверенной формой. Вот этой вот буду здесь делать. Смазываю растительным маслом. У меня такая клубничку я порезала напополам, разрезала клубнику. Сейчас половину теста я выложу сюда, а наверх разложу вот эту вот клубнику. Мне надо купить себе форму. Форма должна быть, конечно, поменьше, потому что теста мало. Надо было, значит, теста больше делать. Ну, вот так вот получилось. Не знаю, что за пирог у меня получится. Ну, посмотрим. Сейчас я вылью вторую половину теста сюда наверх. Не. И еще разложу сверху клубникой. В общем, вылила я вторую половину теста и положила... Ну, по рецепту там целые ягоды идут. Я положила половинки. Опа. Все, духовка у меня на 170 градусов разогрелась. И на час я ставлю пирог в духовку. Вот такой пирог у меня получился. Аромат клубники на весь дом. Дочь, дай ложку быстрее. Какую? Вон там лежит большую. Я, Где? ну вот здесь, где посуда помыта, перетерла клубнику с сахаром. И сейчас еще сверху полью, чтобы пропитался. Побольше ложечку, дай мне, это десертная. Вот такой вот? Вкусняшка. Интересно. Вот так вот немножечко помажем. Клубники уже наморозила ведро. С меня хватит. Еще вот целой заморожу и все. Поэтому дети мне ягоды плохо едят. Поэтому надо ее куда-то расходовать. И расходуем мы вот таким вот способом. Сейчас он пропитается еще клубничкой.
Ой, аромат стоит клубники. И выпечки, и клубники на весь дом. Прям вкусняшка-вкусняшка. Я не любитель выпечки, но думаю, это будет вкусно. Там еще внутри клубника. Потом остынет, попробуем, покажу вам в разрезе, какой он получится. Выключите телефон! Вот такой пирог получился. В середине, правда, не видно, куда-то клубника пропала. Куда она делась, не знаю. Я еще сахарной пудрой сверху посыпала. Ну, в общем, сейчас дети будут пробовать. Я думаю, что будет очень вкусно. И получилось вот целый тазик пирога.